Я выворачивал сюда, с сюда, на этот самый, на эту улицу. Да, он прямо здесь, вот прямо по центру ехал мне в лоб. Впереди машина прошла, он сзади машины это ехал, я не знаю, какая у него скорость была. У меня было 30-35 километров скорость, потому что это поворот был. Он быстро ехал? Он быстро ехал, да. Мы произвели нейтрализацию сначала водой, затем содой. Вот, соды нам хватило полностью для того, чтобы нейтрализовать. Здесь работала Экология здесь работала сесть. Те люди, которые проживают здесь, они прошли по всем участкам, загрязненных участков нет.